Друзья, хотим представить вам новинку – печь-камин Эверест М7. Печь-камин сделана из жаростойкого чугуна в цвете антрацит, и просто посмотрите на ее необычный дизайн. Мне кажется, она впишется практически в любой интерьер. Печь имеет достаточно компактный размер, мощность ее 7 кВт, и рассчитана она для обогрева помещений объемом до 140 кубических метров. При таких небольших размерах печь имеет достаточно большое панорамное стекло, которое позволит наблюдать красивую игру огня. В печи предусмотрен чугунный ограничитель для того, чтобы во время открывания дверки дрова не выпадали из топки. Диаметр дымохода 120 мм. Подключение универсальное, как сверху, так и сзади. На задней стенке печи-камина предусмотрены специальные выступающие ребра, которые придают дополнительные конвекционные свойства. В нижней части задней стенки расположен приточный патрубок, который дает возможность подвести воздух извне. Ручка у печи-камина устроена таким образом, чтобы при открытии дверки она поворачивалась в сторону от стекла и меньше обжигала ваши руки. Внизу печи расположены две ручки для регулировки. Одна отвечает за систему чистое стекло, другая за подачу воздуха в топку. Открыв дверцу, мы видим достаточно внушительные размеры топки для такой негабаритной печи. Вверху мы видим систему вторичного дождика. Также тут есть двойные чугунные стенки, колосник и зольный ящик. Вес печи-камина 103 кг. Ширина 460 мм. Высота 680 мм, глубина 440 мм. Друзья, а сейчас перед нами находится разрез печи-камина Эверест М7. Он поможет нам понять, как устроена печь изнутри. Здесь мы видим два пламя-гасителя. Первый сделан из чугуна, второй из нержавеющей стали. За счет этого пламя окутывает оба пламя-гасителя и не попадает сразу в дымоход, за счет чего увеличивается КПД печи. Также наглядно мы можем увидеть, как устроена нижняя часть печи. В самом низу мы видим вермикулитовую плиту, и дальше идет зольное пространство. Друзья, а на этом мы прощаемся, а вы покупайте качественные печи, ведь от этого зависит тепло в вашем доме.